что, Лен, успела загадать желание? Я пожелаю телеканалу «Вариант» как можно больше новых творческих проектов и много-много новых друзей. А ты? А я буду банально. Хочу, чтобы у всех приумножилось здоровье в новом 2021 году. Всем зрителям телеканала «Вариант», всем друзьям и всем во всем мире. С Новым годом! С новым счастьем!